Следующая аэроасана, поза собаки мордой вверх. Я становлюсь спиной к гамаку, гамак в линии от веса, поднимаю руки вверх, захватываюсь за ленту гамака, скользящими движениями опускаю руки вниз до тонкой линии гамака, прижимаю ленту гамака на нижний край лопаток, плотно прижимаю, фиксирую, делаю несколько шагов назад, так чтобы лента гамака плотно зафиксировалась на нижнем крае лопаток. И через стороны перевожу руки, прижимаю ладони, скользящими движениями опускаю ладони так, чтобы еще больше втянуть верхнюю часть лопаток, опустить плечи вниз, раскрыть грудную клетку, смотрю прямо перед собой, сгибаю ноги в коленях, делаю несколько шагов вперед, перехожу в позу стула, продолжаю раскрывать грудную клетку и, отталкивая стопами, выпрямляю ноги в коленях. Здесь я направляю ягодицы вниз, к полу, даже можно сказать, к пяткам. Ноги сильные, подтягиваю колени, фиксирую бедра, смотрю прямо перед собой и перехожу вперед. Продолжаю прижимать ладони к гамаку, направляю пятки назад, направляю бедра вперед, выпрямляю колени. Аэроасана, собака мордой вверх. И здесь можно опустить руки. Руки опустить так, словно я на коврике. Плечи вниз, взгляд вперед, сильные ноги. И для того, чтобы выйти из этой позы, я переношу ладони снова в ленту гамака, возвращаюсь в позу стула. Здесь мы можем тоже сделать компенсацию. Коленом иду вперед, перевожу ленту гамака вперед, соединяю ладони вместе, запястья у меня касаются ленты гамака, немного развожу руки в сторону и обхватываю ленту гамака с внутренней стороны. Опускаю подбородок вниз, круглую спину и опускаюсь вниз. Поднимаюсь, освобождаю руки, перехожу так, чтобы я оказалась перед гамаком.